Так, всем привет, с вами Вудс. Вот я снимаю прохождение босса Вармикс. И первого босса мы с вами пройдем фермера. Вот фермер. Я буду немного не так снимать, как другие. Я не буду вот, пользоваться огромным арсеналом. Я выберу то, что нам наиболее нужно. Обязательно вам нужно ружье, мины, ну и оружие, которое хорошо топит. Можно динамит. веревку можно, ну вообще по желанию балку, ну, пускай в арсенал но я не знаю, чем буду пользоваться и, и также я в вкину... так, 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 вот все смотрели, она возможно нам понадобится. Так, вот таким маленьким арсеналом, двумя персами, тоже нет ничего здесь эксклюзивного. Итак, босс фермер. Ну давайте нападем на него. Так, первым делом быстренько добираемся к нему. Быстренько, быстренько. Быстренько. Драконы рулят. Так, мины берем. Так, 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 спускаемся. Так, одну. Вот здесь достаточно не очень важно, конечно, как вы положите мины. Но лучше, чтобы он как раз не упал. Можно вот здесь еще балку поставить. Ну, пускай не будет. Но и резко вот так стреляем. И он упадет туда. Желательно ну, вот где-то вот здесь прятаться. Он липучу кидает. Он всегда липучу кидает. М да. На низких левелах достаточно будет нелегко его пройти, но я думаю, вы справитесь. Так. Вы можете спросить, почему я таким арсеналом прохожу. Потому что многие потом пишут, что... Почему таким арсеналом у меня такого нет? и такой-то... Не, это а так, чтобы не было там такого. Вот можно его вот так под себя подрывать. Увидите он. Ух ты, он базук использует. Я вроде бы ни разу не видел, как он базук использует. Ну, пофиг. Так, все, мы ходим. Яблочки можно и без яблочек, свободно его пройти. Вообще без заморочек. но с яблочками будет вам проще, особенно на низких левелах. Так, так, так он топится. Можно не улучшенную гранату иметь. Это не сильно очень не влияет. Вот он, конечно, сильно бьет. Ну пофиг. Так, надеюсь, вам понравится. Если вам понравится, я буду еще снимать. Не понравится, я не буду вообще снимать. Ну, я буду надеяться на лучшее. Так, и будем вот так топить его, топить. Главное, прятаться. Вот видите, вот ему там одна или две гранаты осталось. В принципе, не очень сложный босс вообще здесь. Минимум оружия понадобится вам для прохождения. Так здесь в принципе его заборить можно ну ладно не он еще живой видите как везет боссом так Ох, повезло как это меня бесит что он вот так и стоит можно здесь динамитом попытаться но я не знаю получится ай блин давай топись Ай, блин, не успел. Ну, все, в принципе, вы видели, как я прошел этого босса. Босс достаточно легкий. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки там. И всего вам хорошего.